Всем привет, снова Саня. Вот у нас приехал Prius 20 с города Курган. Пока до меня ехал, сантиметр на щупе у него улетело. Разобрали моторчик. Ну и вот в таком состоянии у нас двигатель. Я бы не сказал, что чистый, но и не сильно грязный. Муфта VVTi вот так вот вся черная в отложениях. Передняя крышка тоже у нас одинакового цвета. Ну и натяжитель ГРМ у нас вот настолько вышел, сантиметр. Натяжитель, успокоительный башмак. Вот здесь вот видно, что цепь уже была слабо, видимо, не затягивал натяжитель. И вот вышибло здесь вот как будто высверлено. Вот она. Это у нас под замену. Башмак успокоительный тоже у нас с выработкой. Такая. Болты я проверил. Резьба в резьбу влаживал. Все болты у нас в отличном состоянии, не светятся. Ну и вот головка. Головка у нас в очень большом нагаре. Особенно вот наконечники на свечках. Вот второй, третий самые печальные. Первый, четвертый более-менее, но нагар все равно присутствует в больших количествах. Ну и тут вот тоже как все это дело у нас. Вот нижняя часть двигателя такого цвета. Ну и здесь вот все у нас. Ну и сам блок тоже у нас маленько присутствует грязь. Ну и самое интересное, что это у нас поршни болтаются. Вот таким вот образом. Люфт. Ну и вот опять перегородки у нас видно, что извело. Так что и здесь вот первый. Здесь вот нет. И вот тут вот у нас тоже. Ну и вот они. Поршни у нас слабовато. Здесь вот тоже все везде в нагаре. Сейчас достанем поршни, посмотрим, что у нас с кольцами. Вот достал я поршневую. И вот у нас она в таком состоянии. Кольца видно, что не залегшие, потому что оно выщелкнулось сразу из поршня. И все они одинаково. Вот он замок. Случай как на Камри, на 40-ке. Тоже хон есть вроде бы. Но мотор жрет масло. Поехали мерить. Оказалось, что у нас изгиб цилиндров. Каналы у нас вроде бы не забитые. Сейчас снимем кольца и посмотрим. Ну и вкладыши у нас коренные, в отличном состоянии. Ну и шатунные у нас тоже без потертостей, без всего. Как бы
Вкладыши менять не будем. Без задиров. Сейчас сниму кольца и посмотрим, как оно там. Вот снял я кольца. Кольцо у нас коробчатое с расширителем. Ну и вот видно, что тут отверстия у них есть внутри. Все это забито маслом, нагаром. В поршне вот я посмотрел, отверстия все хорошие. То есть светятся, не забитые. Так что будем мерить и уже дальше принимать решение. Кому интересно продолжение, подписываемся на канал. Всем пока.